видели, что да, будет, да, да, если да, да, да. потворствовать сепаратистам? Сколько крови проявилось? За что? Это что, за, федерализацию? Это что, за русский язык? Разве это за защиту прав людей? Нет, это чистые мародеры. Это чистые мародеры, взяли в а руки оружие ну, в сторону, а там, где сейчас ведется а АТО. Я со Славянском. в сторону Славянского показываете? Что? Я со Славянского. Вы в сторону Славянского показываете? я показываю там, где на сегодняшний день страдают для мирные люди. люди. Да, и вот надо на сегодняшний день сделать все, чтобы был мир по всему Донбассу. И вот я приехал сюда сегодня и объявил, что я даю приказ о прекращении огня, чтобы больше никто не стрелял. И я очень прошу вас, чтобы мы молились Богу за то, чтобы это за греха, молимся чтобы за приказ меня был, меня, чтобы был, чтобы прекращение огня это было для всех. Чтобы с той стороны тоже это услышали перестали стрелять. Чтобы люди наконец-то начали договариваться. Правда же, это будет Согласны? Знаете, ответы на все вопросы. Поэтому это, вот, на сегодняшний день мы, нет смысла, нет, нет причины, ничто не толкает людей. Ни, Дайте приказ откуда... сегодня отозвать, войска. Нет. Смерть не может радовать православных. Даю... Вы же православные. Я, я даю Вы сегодня приказ, прекратить и сложить руки. Еще один вопрос еще можно? Смотрите, мы из Красного куста мы эвакуируем людей Первый вопрос, который задают люди, когда мы их вывозим, они спрашивают, когда они могут вернуться обратно. Я очень надеюсь, что это будет после сегодняшнего приказа про Я, прохожу, нет, я, я очень надеюсь, надеюсь что вот те детали, плана мы в планах которые будут предполагать собой не просто прекратить огонь, а выделить средства для того, чтобы ремонтировать разрушенные дома, чтобы людям было, в И все это сделать за счет государства восстановить рабочие места, сделать там, проблему, чтобы, это, чтобы громада решала, на каком а, языке Чтобы и, бизнес к привлечь в рамках сотрудничества, бизнес, помогали. Вчера и, я и, провел первую встречу сначала это, со всеми и, субъектами и, местного самоуправления и, Донбасса. Я пригласил мэра, пригласил э, депутатов местных советов, пригласил э, глав э, местных, глав местных советов. Это были не назначенные президентом, это были избранные людьми. Это, а был это была первая да, встреча. Да, да, да. И второе, пригласил всех-всех в всех да, да, бизнес. Были там все герои да, Украины да, от Донбасса, да, весь да, крупный да. бизнес, который все директора предприятий. Вот, вот презентация мирного плана. Вы за? А Средней области Харьковская, Запорожская? Там и сегодня и нечего это, обсуждать, там все, все здесь, здесь, да. там все за это. Там все за это. А вот на сегодняшний день там четырем мэрам городов с оружием в руках запретили приезжать. Мы говорим о мире, а их не пускают. Разве это правильно? Петр Алексеевич, Петр Алексеевич, в ваших руках абсолютно все. Вы же избрали. Петр Алексеевич, я благодарю вас за это. в находятся диабетики, люди, у которых есть эпилептические припадки, медикаментов в городе нет. Но вот такая такая информация, что в определенный момент нас могут перестать сюда пускать. Гуманитарная помощь. Смотрите, я объявляю сегодня прекращение огня. Если прекращение огня наступает, то мы получаем возможность доставить сюда лекарства, медикаменты. Здесь-то еще ну, относительно нормально. Да, есть здесь люди там, перемещенные, люди, которые вынуждены были уехать. А представьте, что творится в зоне действия АТО. Захвачены банки. Не, не ходят в платежи. Мы, были там, мы, были мы не в Союз, можем. Мы возим туда гуманитарную абсолютно помощь, абсолютно очевидно. Захвачено казначейство. Да, да. Пенсионеры не имеют возможности деньги получить. Зачем вы банки захватываете? Обращение. А по поводу людей, которых мы уже вывезли в Харьков, с самого да. Славянска, вот с Донецка, Славы постоянно вывозим, у них один и тот же вопрос, даже не то, что вернуться, вот получить пенсии. Потому что сейчас харьковчане собирают Софтурган. деньги и начинают им давать. То есть бюджеты нет, что засед... обеспечить. Смотрите, я провел заседание Совбеза. В рамках Совбеза я дал приказ, вот как только мы объявляем режим прекращения огня, тех в тех городах, где он поддержан. Мы сразу же включаем и режимы казначейства, и режимы выплаты пенсий, и завоз денег, а и все остальное. Людей. Те, кто перемещенные со вторника, здесь тоже должны, по моему, по моему поручению, получить. Но они у нас выплат. в квартирах сейчас живут. То есть вот, многодетные семьи мы вывезли на прошлой неделе три семьи. У двоих две беременные мамы и по четыре ребенка, а одна беременная, у нее уже пять детей. И они живут вот у наших Что волонтеров на будут. квартирах. Вот, так, а вы, а вы, вот вы что предлагаете ну, я возможность на сегодня возможность у государства, дать им возможность у государства будет сделать все чтобы не вернулись назад чтобы мы навели мир если мы вот давайте мы определимся если там война и мы здесь строим границу то тогда здесь их нужно облаштовывать если там мир и мы наоборот ликвидируем границу и сделаем все чтобы восстановить места где они жили это правильно и вот сегодня это девушка из Славянского. Значит, 7 числа прошла инаугурация президента. Мы, как нормальные, адекватные люди, уже поняли, что у нас есть президент. Мы возвращаемся домой в И приезжаем где-то часов 10, успели из оставшихся остатков воды помыться, принять душ, но ни воды ни света нет. Уже ж третья неделя в Славянске. И тут прямое попадание в дом. Ну, это хорошо. У нас попал в подъездный проем. 4 квартиры. Смотрите, и понимаете, пришлось смотрите, я вас услышал. Вот, вот смотрите, по э, обращению ко мне, э, донецкого мэра и министра внутренних дел, я отдал команду в субботу и в воскресенье с 7 утра, только с в, в С прошлое, да, только в Славянске. Прекратить огонь для того, чтобы дать возможность ремонтникам. Подойти, подойти туда, сделать воду и наладить энергоснабжение. Не получилось. Кто, них, кто, кто же где могли, сделали. А кто в них начал стрелять? Не украинская армия. Вот зачем? Что они сделали? Такого? То, уже, ребята, ну это вот Славянску дайте возможность, сказать, воду подать. Нет. Поэтому вот наша позиция предельно простая. В Славянске, в Краматорске, в Горловке, в Макеевке, в Рубежне. Везде. Мы должны сделать шаги, которые позволят на сегодняшний день восстановить нормальную мирную Но это не сделает президент один. И это не сделает только украинская армия. Это сделают тогда, когда мы все объединимся, тогда, когда жители Славянска, жители Горловка, жители Макеевки поймут, что нам, нам, нам тоже нечего делить. Мы все должны выйти и говорить друг с другом, должны находить точки соприкосновения, должны восстанавливать мир, должны восстанавливать жилье и все остальное. Мы понимаем, Петр Алексеевич, задача этой войны не уничтожить город. Потому что у нас уже да создается впечатление, но... что у нас. я же просто... не говорю о том, что вот, вот единственное, где сейчас, к сожалению, могут продолжится действие, это если в рамках буферной 10-километровой зоны на границе с Россией, потому что, ну, на сегодняшний день, к сожалению, тяжелая военная техника, танки, системы залпового огня, пушки, они же попадали оттуда. И вот единственное, что может произойти, это если не будет восстановлена 10-километровая зона и пойдет туда либо военное вторжение лететь. По всему остальному вот, э, завтра в Славянске украинские войска стрелять не будут. Спасибо. То есть мы можем позвонить сегодня в Славянск да, вечером сказать и родителям, сказать родителям, идите за водой 5 километров, у них нет воды, Еще да? Раз, Петр Алексеевич Укра... лично пообещал. Завтра. Подскажите им то, что я вам сказал. Вот видите, я же говорю под камерой. Ну, Лучу, говорят за... нет. ну я ставила под обстрелом Градом. И град не нет. принадлежит этому ополчению, либо России, либо как вы называете. не мир... совсем. Градом обстреливали те самые ополченцы. Ну, чем, Карачун говорить. был занят, Карачун был занят украинскими войсками. Мы же, мы же с вами мы же с вами сейчас здесь не дискутируем. Я просто я была в Славянске, а вы были нет. я была в Славянске. ну я там я была, был жила, Славянск, я вышла. я сейчас еду в штаб и я там приказ. будем за вас молиться. если и если со стороны э, незаконных вооруженных формирований не будет украинские войска атакованы, первыми украинские войска огонь не, не, не откроют. Никаких перемещений, никаких больше там движений больше не будет. В течение недели. И вот за эту неделю мы должны сформировать совместные силы порядка, которые будут контролировать порядок в городе, не, дают, не дадут развернуться мародерам и начать процесс сдачи оружия. Чтобы зашли ремонтники, чтобы зашли пенсии, чтобы зашли зарплаты, чтобы начали функционировать магазины, банковская система. И проблема не только в том, что казначейство не функционирует и не перечисляет. Проблема в том, что наличных денег нет. А почему нет наличных денег? Потому что никто не везет. Потому что как только заезжает инкассаторская машина, ее тут же останавливают, грабят и деньги разграбляют. Деньги довести нельзя. И вот как только будет система мира, я вас уверяю, 90% людей, по какую бы сторону антитеррористической операции не находились, не хотят мира. Я в это верю. Я сделаю все, что от меня зависит для того, вот, чтобы этот мир пришел в зону АТО. Неделя будет для того, чтобы те, кто хотят мира, сегодня обратились, в том числе и к незаконно вооруженную формированию. Слушай, тебе ничего не угрожает. Президент примет амнистию. Президент пустит совместные МБ... э, силы для патрулирования. Сдайте оружие, перестаньте убивать. Но вы же отличаете мирных жителей. Вот мои Безусловно, родители Силы. Вот мы восстановили контроль над границей. Он со стороны Российской Федерации попытался прорваться на территорию Украины он был захвачен нашими войсками, вот внутри находятся документы. Вот военная часть 18-й десантной бригады города Чечня. Вот оттуда приехали, запустили. Что им здесь делать? Ну что, мы без них не разберемся. Что он здесь делает? Вот зачем мы сюда приехали? Но вы же согласны, что не жители Славянска звали сюда? И... Нет, нет, нет. И вот поэтому жителям Славянска, можно сказать, было очень много видео, когда жители Славянска говорили, вы здесь у нас ставите блокпост, идите отсюда, у меня здесь дети, и я не позволю вам здесь стоять. И вот сегодня надо, чтобы этот голос Славянска был громче. Украинская армия свой шаг сделала. Реакция незаконных вооруженных формирований мне неизвестна, но я очень рассчитываю на реакцию жителей Славянска. Мы на вас надеемся.